Волны были необычно спокойными для утра вторника, и Рэй зашел на своей маленькой рыбацкой лодке немного дальше, чем обычно, больше в поисках покоя, чем улова. Овдовев 2 года назад и недавно уволившись из военно-морского флота, его дни превратились в неспешную, тихую рутину. В то утро, когда он сматывал вторую пустую леску, его внимание привлекло нечто странное. В воде двигалась фигура, слишком крупная для тюленя и слишком гладкая для дельфина. Ему. Он прищурился от солнца, и сердце его замерло, когда существо поплыло прямо к его лодке. Сначала он подумал, что это игра света, какой-то плавающий мусор или сбитое с толку животное. Но по мере приближения золотистая фигура становилась все отчетливее. Это была львица. Ее голова была чуть выше поверхности. Глаза широко раскрыты от усталости и отчаяния. С морды стекала соленая вода, а движения были медленными, неторопливыми, но наполненными целеустремленностью. Тело Рэя было заперто. Львица. В открытом океане. Он плыл к нему. Его инстинкты требовали завести двигатель, чтобы увеличить дистанцию между собой и диким животным. Но что-то в ее глазах заставило его застыть на месте. Не агрессия, не страх, а что-то очень похожее на мольбу. Теперь она едва держала голову над водой, слабо шлепая лапами по волнам. Это было неестественно. Это было даже невозможно. И все же она продолжала плыть к нему, как будто он был ее единственной надеждой. Рэй схватил рацию, но помехи напомнили ему, что она не работала должным образом уже несколько месяцев. Сотовый тоже не ловил сигнал. Не так далеко. Только он, 30-летний рыбак с лодки и тонущий хищник, наблюдающий за происходящим прямо в глаза. Когда львица добралась до корпуса, она не зарычала. Она просто положила массивную лапу на борт лодки и удерживала ее там. У Рэя перехватило дыхание. Это животное не охотилось, она спрашивала. Он двигался медленно, не зная, что делать, поскольку его подготовка не давала никаких рекомендаций по спасению наземных хищников в океане. Львица попыталась подтянуться, ее когти заскребли по стекловолокну с таким звуком, что он вздрогнул. Ее тело, мокрое и тяжелое, сотрясала сильная дрожь, мышцы отказывали. Рэй знал, что если он ничего не предпримет, она уйдет под воду и исчезнет. Она. И почему-то мысль об этом казалась невыносимой. Дрожащими руками он перебросил веревочную лестницу через борт, неуверенный, что она вообще поймет. Но она посмотрела на лестницу, потом на него и попыталась снова, на этот раз используя плечи, все свое тело. Трап сдвинулся, лодка сильно качнулась, и Рэй затаил дыхание, когда она взобралась на заднюю палубу, словно какое-то мифическое существо, вырвавшееся из сна. Она тут же рухнула, тяжело дыша. Ее покрытая коркой соли шерсть дымилась на утреннем солнце. Рэй стоял неподвижно, слишком ошеломленный, чтобы пошевелиться, слишком испуганный, чтобы даже моргнуть. Львица лежала неподвижно. Ее грудь быстро поднималась и опускалась. Сквозь промокшую шерсть виднелись ребра. На одной лапе были пятна крови, но он не мог сказать, откуда она взялась. Он медленно попятился, хватая старое полотенце, немного воды, все, что, по его мнению, могло помочь, все еще ожидая, что она бросится на него. Но она этого не сделала. Она просто лежала, совершенно обессиленная. Он подумал о своей жене, о тех историях, которые она писала о невероятных животных и невероятной дружбе. Она бы знала, что делать. Она бы уже дала львице имя.
Рэй опустился на колени в нескольких футах от него и придвинул к нему миску с водой. Львица понюхала его, затем принялась отчаянно лакать, расплескав половину по палубе. Она ни на секунду не отрывала от него взгляда. Небо потеплело, но холодок по спине Рэя остался. Конечно, он не мог объяснить, что происходит. Он не знал, откуда она появилась и как долго плавала. Все, что он знал, это то, что этот момент, этот невозможный, хрупкий момент был настоящим. Солнце отражалось от поверхности океана, когда Рэй сидел на своей лодке рядом с полузатонувшей львицей, зная, что ничто уже не будет прежним. Когда он снова медленно потянулся к рации, надеясь на чудо-сигнал, львица издала низкий горловой звук, похожий на рычание, больше похожий на крик. Это эхом разнеслось по пустынному морю, как молитва. И в глубине души Рэй понял: кто-то оставил ее там умирать, и теперь она выбрала его, чтобы выжить. Рэй уставился на львицу, не в силах поверить в то, что он сделал, или в то, что сделала она, или в то, что теперь он был взрослым хищником на своей рыбацкой лодке, промокшим, раненым и совершенно неуместным. Каждая его логическая частичка кричала, чтобы он позвонил в береговую охрану, предупредил службу охраны дикой природы, сделал что-нибудь, но в этом не было никакой логики. Она подошла к нему, и что-то в ее глазах подсказало ему, что она не представляет угрозы, что она сломлена. Он осторожно приблизился, держа ведро со свежей водой, и медленно поднес его к ее рту, пока она лежала неподвижно. Ее бока вздымались. Ее глаза распахнулись, но в них не было ни страха, ни гнева, только усталость и что-то, до жути похожее на доверие. Рэй провел большую часть своей жизни, распознавая угрозы, распознавая опасность задолго до того, как она появилась. Это было не то. Это было существо на исходе своих сил, едва державшееся на ногах. Он заметил глубокую свежую рану прямо над ее передней лапой, возможно, от гарпуна или какого-то рукотворного оружия. У него упало сердце. Она не потерялась случайно. Кто-то это сделал. Кто-то привел львицу в океан и бросил ее раненую тонуть. Неправильный. Это было за гранью жестокости. Это было зло. И теперь, так или иначе, он нес за нее ответственность. Рэй открыл отделение для хранения и нашел рулон марли из забытой аптечки первой помощи. Осторожно приблизившись, он позволил ей снова почувствовать его запах. Она не пошевелилась. Он осторожно прижал марлю к ране, поморщившись, когда она вздрогнула, но она не ударила его. Она просто терпела это. Рэй и раньше видел такой взгляд у раненых солдат, у безутешных вдов. Это был вид существа, которому и так пришлось пережить больше, чем следовало. Он понял, что у него есть выбор. Он мог вернуться на пристань, позвонить властям и передать ее, чтобы ее, скорее всего, накачали транквилизаторами, посадили в клетку, возможно, подвергли эвтаназии. Или он мог подождать, попытаться успокоить ее, довериться инстинктам, которые помогли ему выжить в войнах, бурях и потере единственного человека, которого он когда-либо любил. Он снова посмотрел на львицу. Ей не нужна была клетка. Ей нужен был шанс. В рации раздался короткий треск, один из тех раздражающих звуковых сигналов, которые обещают сигнал, но не приносят никакой помощи. Рэй вздохнул, откинулся на спинку стула и снова взглянул на нее. Она слегка пошевелилась, ее тело сжалось еще плотнее, хвост слегка подергивался. Было нереально видеть, как такая сила сочетается с такой уязвимостью. Он пробормотал себе под нос: «Мы с тобой оба, да?»
Это был первый раз, когда он заговорил с кем-то вслух за последние дни. Ближе к вечеру поднялся ветер, и он понял, что должен принять решение, пока погода не изменилась. Пристань была уже слишком далеко. Он изменил курс к частной бухте, старому военно-морскому причалу, который больше не использовался. Он бросит якорь там, вне поля зрения, и подождет. Когда он повернул руль, львица пошевелилась, но не сопротивлялась. Она наблюдала за ним. Ее золотистые глаза следили за каждым движением. Каким-то образом она поняла, что он не убегает от нее. Он пытался защитить ее. Пока лодка со скрипом приближалась к берегу, Рэй думал о том, что бы он сказал, если бы их кто-нибудь нашел. Она тонула. Что мне оставалось делать, позволить ей умереть? Он уже знал, что они не поймут. Большинство людей не поверили бы ему, одинокой львице в океане, кто бы принял эту историю, не назвав ее бредовой. Но это не имело значения. Она была настоящей. Ее боль была настоящей. И теперь ее выживание зависело от него. В конце концов, незадолго до захода солнца, он бросил якорь, спрятавшись за группой скалистых выступов, которые скрывали их от посторонних глаз. Львица почти не шевелилась, хотя ее дыхание замедлилось и стало более ровным. Рэй разложил старый брезент, запас воды и остатки рыбы-наживки на случай, если она проголодается. Он держался на расстоянии, но не из страха, а из уважения. Она не выбирала такую жизнь, но она выбрала его, и он не собирался уходить. Когда стемнело и над Тихим океаном одна за другой появились звезды, Рэй сидела у открытого люка, наблюдая, как поднимается и опускается ее грудь. На мгновение ему показалось, что он там не один. Не совсем. В ее присутствии было что-то древнее, почти священное. Он не просто поддерживал жизнь дикого животного. Он стоял между жестокостью и милосердием, между оставлением и последним шансом. И он уже принял решение. На следующее утро Рэй проснулся от звука, который не смог распознать. Глубокого ритмичного дыхания всего в нескольких футах от того места, где он спал на шлюпочной палубе. Львица пошевелилась ночью, выползла из своего угла и легла рядом с ним, положив голову на скамью, на которой он просидел несколько часов. В этом не было угрозы. Это было нечто более доверительное. Он не сразу отодвинулся. Он не хотел портить этот момент. Теперь рана выглядела более чистой. Она не зажила, даже не затянулась, но больше не сочилась кровью. Она съела 2 рыбины, которые он оставил рядом с ней, и допила оставшуюся воду. Рэй присел рядом с ней на корточки и проверил повязки, меняя их медленно и осторожно. Она позволила ему. Ни рычания, ни протеста. Только тот же спокойный, уверенный взгляд. Впервые Рэй прошептала: «Ты сейчас не просто выживаешь, ты борешься». И она боролась. Позже в тот же день над головой прожужжал небольшой беспилотник, вероятно, с близлежащей яхты или с пляжного патруля. Рэй тихо выругался и накрыл львицу брезентом, надеясь, что на кадрах мало что будет видно. Он знал, что это только вопрос времени, когда кто-нибудь начнет задавать вопросы. Льва невозможно прятать вечно, даже здесь. Но мысль о том, что ее схватили, посадили в клетку или еще что похуже, разожгла в его груди огонь, которого он не чувствовал уже много лет. В тот вечер Рэй позвонил старому приятелю из военно-морского флота, который был у него в долгу и руководил охраной частного заповедника дикой природы на побережье. Он не стал вдаваться в подробности, просто сказал, что у него животное в беде и нельзя терять времени. На линии воцарилось молчание, прежде чем мужчина сказал: «Приведите ее. Я ни о чем не буду спрашивать, пока ты не приедешь».
Рэй закончил разговор рукопожатием, понимая, чем рискует, но также понимая, что это был единственный шанс, который у них был. На следующее утро он соорудил в затененной части лодки полотенце и самодельную подвеску, чтобы львица не соскользнула и не упала во время путешествия. Львица, к его удивлению, забралась в лодку самостоятельно, одним слабым движением тела. Она приспосабливалась, она хотела жить. Рэй повернул ключ зажигания, старый мотор взревел, и они двинулись на север, а побережье медленно разворачивалось перед ними, словно обещание. Пока они ехали, Рэй все больше разговаривал с ней, рассказывал о своей покойной жене, о тишине, воцарившейся в его душе после смерти Мари. Львица слушала, по-своему поводя ушами, медленно моргая глазами и время от времени поднимая голову, когда он делал паузу. Это казалось абсурдным, но в то же время совершенно естественным. Они были двумя выжившими, дрейфующими по миру, который больше не знал, что с ними делать. На полпути погода испортилась, ветер пронесся по палубе, и волны начали швырять лодку в бок. Рэй изо всех сил старался не сбиться с курса, в то время как дождь барабанил по окнам, а вдалеке эхом отдавался раскат грома. Он постоянно оглядывался, проверяя, как она, боясь, что она запаникует или нанесет себе увечья. Но она оставалась спокойной, сосредоточенной, как будто доверяла ему, что он справится с ними. Это доверие было тем якорем, который поддерживал его на плаву. Они добрались до причала незадолго до наступления сумерек, промокшие и измученные. Друг Рэя уже ждал их, и его глаза расширились, когда он увидел, как девушка медленно выбирается из лодки, прихрамывая, но держась на ногах. «Господи, Рэй!» — ошеломленно прошептал он. Рэй просто кивнул, слишком уставший, чтобы объяснять. Вместе они повели львицу по узкой тропинке к скрытому от посторонних глаз загону, огромному, тихому, полному деревьев и пресной воды. Это было святилище. Наконец, войдя в открытые ворота, львица остановилась рядом с Рэем. Она посмотрела на него, по-настоящему посмотрела, и на секунду он увидел в ее глазах что-то древнее, неблагодарность, что-то более глубокое, распознавание. Она шагнула вперед, остановилась, затем в последний раз повернула голову, словно прощаясь. Затем она скрылась за деревьями, растворившись в мягких тенях, поглощенная свободой. Рэй некоторое время молчал. Он просто стоял, уставившись на то место, где она исчезла. У него защемило в груди, но не от потери, а от чего-то, чему он не мог дать название. Он не просто доставил ее в безопасное место. Он избавил себя от изоляции, от молчания, от горя. Где-то между волнами и ревом шторма он вспомнил, каково это — снова что-то значить. Рэй начал посещать заповедник каждое воскресенье, всегда принося с собой холодильник, полный свежей рыбы, и садовый стул, который он ставил под тем же деревом. Иногда он видел, как она наблюдает за ним из-за деревьев, сверкая золотистыми глазами сквозь листву. Она никогда не подходила близко, но всегда была рядом. Этого было достаточно. Она была жива. Она была свободна и помнила его. Персонал назвал ее Марой в честь слова на суахили, означающего «горькое», хотя Рэй считал, что это имя ей больше не подходит. Ее тело быстро восстановилось, но духу потребовалось больше времени. Тем не менее, она становилась сильнее, более любопытной, лазала по бревнам, грелась на камнях. Она стала тихим сердцем приюта, существом слишком диким, чтобы его можно было погладить, но слишком нежным, чтобы бояться. Люди приходили просто посмотреть на морскую львицу. Рэй, которая когда-то была молчаливым стариком в доках,
Начала рассказывать свою историю, когда ее спросили не о шоке или опасности, а о стойкости, о том, что значит быть избранной существом, у которого ничего не осталось. Он всегда заканчивал одной и той же фразой. Она поплыла не для того, чтобы выжить. Она поплыла к кому-то. Это заставляло людей задуматься. И многие молча понимали. Приют пригласил его выступить на благотворительном вечере, и он чуть было не отказался. Но потом он взглянул на фотографию Мары на своей мантии, лежащую на лодке, промокшую и разбитую, прижав лапу к стеклопластику. Он сказал «да». В тот вечер он стоял на небольшой сцене и рассказывал аудитории, полной незнакомых людей, о том, как одна львица спасла человека, который перестал спасать себя сам. В зале не осталось ни одного сухого глаза. После этого вечера пожертвования в приют удвоились. Была построена новая секция, более просторная, безопасная и естественная, и названа «Вольер Мары», а под ней табличка с надписью «Для всех тех, кому никогда не суждено было остаться в одиночестве». Рэй посетил ее в день открытия и тихо посидел под деревьями, ощущая присутствие Мари сильнее, чем когда-либо. Ветер тихо шелестел в листве, и впервые за много лет он почувствовал полное умиротворение. Рэй привык пить утренний кофе на том же причале. Его лодка теперь почти не использовалась, но всегда была убрана и ждала своего часа. Он стал известен в городе не как вдовец, не как ветеран военно-морского флота, а как человек-лев. Ему. Дети махали ему, подростки просили сфотографироваться, а местная газета напечатала продолжение под названием «День, когда океан привел ее к нему». Он хранил сложенный экземпляр в бумажнике. Время от времени в приют прибывали новые спасатели, раненые, испуганные, потерявшиеся. Рэй всегда вызывался быть первым, тихо сидеть рядом, ничего не говорить, просто предлагать подарки. Животные, как и люди, не всегда нуждались в лечении. Иногда им просто нужен был кто-то, кто согласился бы остаться, когда стемнеет. И Рэй научился это делать. Однажды вечером, когда солнце уже клонилось к горизонту, Мара подошла к нему впервые за несколько месяцев. Никаких преград, никакой еды, только она и он в тишине. Она села рядом с ним, их плечи почти соприкасались, и издала тихий урчащий звук. Это было не рычание, без предупреждения, что-то похожее на вздох. Рэй не пошевелился. Он просто посмотрел на нее и прошептал: «Я тоже по тебе скучал». Он не просто спас львицу из океана. Он сохранил ту часть себя, которая все еще верила в связь, в инстинкт, во что-то большее, чем боль. Море отняло у него так много, но в тот день оно вернуло ему что-то взамен. Что-то дикое, израненное и настоящее. И до конца своих дней Рэй будет вспоминать этот момент как день, когда он начал жить заново.